Привет-привет! Вы на канале Зеленый огород. Продолжаем знакомство с томатами, которые я выращиваю в теплицах. Томат заилийский Алатау розовый. Сорт Виталия Алифирова, Казахстан. Растение среднеспелое, высокорослое, тонкого строения. Кисти формирует простые, от 3 до 5 плодов. Некоторые кисточки должны быть побольше, но это лето у нас не удалось, и плоды завязываются не все. Высота растения в теплице до 2 метров. Лист простой, с длинными пластинками, сильно рассеченный, но места много не занимает. Плоды формируются достаточно крупные, поэтому некоторые кисти требуют подвязки, они заламываются. Все плоды красивой сердцевидной формы, с точенными носиками и гранями по всему плоду. Все плоды крупные, от 150 и до 300 граммов. Мелких на кусте вообще нет. Мякоть красивого малинового цвета. И в серединке даже еще есть более темные малиновые галстуки. Кожица тонкая, при этом томаты не растрескиваются. Мякоть плотная, сочная, маслянистая. Томаты прекрасно держат свою форму. Ну а вкус? Ну что здесь скажешь? Шикарный томат. Вкус сладкий, насыщенный, с ягодными фруктовыми нотками, с отсутствием кислинки. При этом очень насыщенное послевкусие и яркий томатный аромат. Вы знаете, я уже давно поняла, что сорта Виталия Алифирова – это знак высокого качества. Всегда великолепны, вкусны и урожайны. Томат заилийский Алатау розовый отправляется в нашу коллекцию семян, с которой вы можете познакомиться на сайте green-огород.ру. Томат загадка Мордовии желтая. Селекционер Николай Жигалин. Куст раннеспелый, достаточно крепкий. Лист простой, длинный, сильно рассеченный, но почти все листочки прижаты к стеблю. Много места растение не занимает. Формирует простые и сложные кисти. Вот это все одна кисть. Видите, они чуть-чуть заламываются, поэтому требуется подвязка. Если оставлять абсолютно все плоды в кисти, то плоды формируются некрупные. Но если плоды в кисти формировать, то они получаются намного крупнее. В неполной спелости плоды темно-зеленые, с еще более зелеными штрихами и полосами. И по плечам спускается достаточно густое анто. А вот в полной спелости плоды становятся невероятно красивого цвета. Очень солнечные, с карамельным напылением. Ну и кое-где еще сохраняется синее анто. Урожайность просто замечательная. Я вела растение в 2 стебля. И это действительно удачная формировка. И куст продолжает и продолжает завязывать новые плоды. Высота в теплице примерно 1,90 м. Вес плодов от 100 и до 200 граммов. Форма в основном сердцевидная, но бывает и пышно-округлая. Загадка Мордовии желтая. Очень красивый, необычный по расцветке томат. Действительно загадка. На разрезе томат оранжево-желтый с малиновыми язычками. Кожица очень и очень тонкая, а мякоть нежнейшая, мармеладная, маслянистая. Вкус медовый, с фруктовыми нотками, без кислинки. Очень насыщенное послевкусие и яркий томатный аромат. Любители сладких томатов – это ваш сорт. Он безумно сладкий.
Загадка Мордовии желтая отправляется в нашу коллекцию семян. Томат «Истинные цвета». Селекционер Карен Оливер. Канада. Это среднеспелый сорт, индетерминантный. В теплице вытягивается до 2 метров. Очень толстый стебель. Лист картофельного типа, крупный, но облиственность очень маленькая, листиков немного. А вот кисти формируются через 3 листа. В каждой кисти от 3 до 5 плодов. Мелких плодов вообще не бывает. Средний вес от 200 и до 400 граммов. Очень люблю этот сорт за урожайность, за хороший вкус и плодоносит абсолютно в любое лето. Высаживаю уже не первый сезон. Все плоды округлой формы, у некоторых ближе к сердцевидной и очень широкие плечики. Цвет неравномерный. Здесь есть и желтые, и оранжевые, и охровые тона, и ближе к кирпичному. Какой красивый разрез. Триколор. Здесь и зелень, и охра, и желтые тона. Семенные камеры очень маленькие, и семена находятся в темно-зеленом геле. Кожица тонкая, эластичная, томаты не растрескиваются. Мякоть маслянистая, очень нежная, при этом томаты плотные, не растекаются. Вкус очень насыщенный, взрывной, яркий. Здесь присутствует и сладость, и фруктово-ягодные нотки, и легкая кислинка. Прекрасное послевкусие. Я еще очень долго могу петь хвалебную песню этому томату. Прекрасный вкус. Томат «Истинные цвета» один из наших любимчиков. Выращиваем его уже не первый сезон. И наслаждаемся вкусом ежегодно. Если вы еще не знакомы с этим сортом, я вам советую с ним познакомиться. Замечательный томат. Ну а семена вы можете приобрести в нашем магазине семян. Томат «Пурпурная парча». Селекция Софии Исааковой. Это новинка селекции. Приобретала у Софии 6-е поколение. Значит, в этом сезоне у меня томаты 7-го поколения. Растение среднеспелое, высокорослое, очень тонкого строения. Лист простой, сильно рассеченный, весь прижат к стеблю. Много места растение не занимает. В неполной спелости плоды салатного цвета с изумрудными полосками и антонапылением по плечам. Не полностью созревшие плоды цвета очень интересного пыльная роза. И на основном фоне зеленые металлические полоски. Ну и присутствует анта. В полной спелости плоды становятся почти пурпурными и сохраняются металлические полоски. Великолепный сорт, очень урожайный, вкусный, беспроблемный. Хорошо показал себя в наше холодное, дождливое лето. Мякоть достаточно плотная, малиново-розового цвета. Семена в бледно-зеленом геле. Кожица тонкая. Томаты не растрескиваются. Видно, что томат мясистый, маслянистый, сочный, но не водянистый. Кстати, томаты достаточно плотные. Ну а вкус замечательный. Очень яркий, запоминающийся. Здесь хороший баланс сладости, фруктовой кислинки. Прекрасное послевкусие и насыщенный яркий аромат. Ну, впрочем, как все сорта Софии, я у нее пока еще не встречала ни одного невкусного сорта. Они все отличаются ярким, хорошим вкусом. Томат «Пурпурная парча» отправляется в нашу коллекцию семян. Великолепный сорт. Ну а семена вы можете приобрести в нашем магазине семян, который находится на сайте green-огород.ру. Томат черри, секрет Паулины, Дания.
Очень крепкое растение, выращиваю в открытом грунте. Растение с очень сильной энергией роста, среднеспелое, высокорослое, вытянулось уже более 2 метров, и оно продолжает расти. В начале роста пыталась его формировать, но это бесполезно. Потом отпустила в свободное плавание. Плодов формирует очень много. Кисти есть вот такие вот длинные, до 9 плодов. Есть кисточки поменьше. Лист простой, не длинный. Формирует очень много пасынков, которые я давно уже не убираю, так как идет пасынок, 2 листа и сразу кисть. И так на каждом стебельке. Кисти есть и вот такие сложные. Здесь вообще более 10 плодов. Бесконечное цветение, завязывание новых плодов и созревание. В неполной спелости плоды салатового цвета с антоциановыми и зелеными плечиками и штрихами. По мере созревания плоды становятся такого рыже-кирпичного цвета и сохраняются вот эти вот темные плечики. Ну а при полном созревании это просто красота. Пурпурно-шоколадные плоды с коричневым оттенком. Вы знаете, очень похожи на конфеты. Если вы будете выращивать в теплице, то советую его высадить куда-нибудь в уголок, дать ему свободу, не посынковать. Тогда получите просто огромный урожай. Но он требует места. Растение вырастает очень крупное, большое. Растения у меня растут в открытом грунте. Я их не укрываю, только несколько раз обрабатывала, подкармливаю. И растение не болеет, прекрасно переносит все наши перепады температур. Очень дождливое, холодное лето. Прекрасный сорт. Форма томатов чуть-чуть сливовидная. Вес от 15 до 25 граммов. И они просто красавчики. Как будто я держу шоколадные конфеты. Малиново-шоколадные с коричнево-зелеными плечиками. Мякоть на разрезе вишнево-шоколадного цвета. Семена в зеленом геле. Томатики очень плотные. При этом кожица у них не толстая. Мякоть плотная, сочная. Вкус просто взрывной. Здесь столько много оттенков. Здесь и сладость, и фруктовые нотки. Ну просто взрыв. Взрыв вкуса. Очень вкусно. Томат черри «Секрет Паулины» отправляется в нашу коллекцию семян. Советую вам его обязательно попробовать. Получить наслаждение. Томат Клелия. Томат среднеспелый, полудетерминантный. Лист простой, не длинный. Все листики смотрят в стороны. Растение довольно крепкое. Высота в теплице до 1,60 м. В неполной спелости салатного цвета, потом чуть-чуть желтеют. И есть зеленые металлические полоски. При созревании набирает оранжевые и охровые цвета и сохраняются металлические полоски. И также небольшое анто по плечикам. Ну а в полной спелости это просто красавчик. Сорт очень и очень ранний. Все нижние кисти мы давно уже собрали. Это вот осталась несозревшая, дозревающая верхушечка. Просто забыла об этом сорте. Но сорт великолепный. И все-таки решила вам его показать. Плоды плоско-округлой формы. Чуть-чуть ребристые у плодоножки. Очень красивый цвет. Кирпично-шоколадный. С зелеными и оранжевыми металлическими полосками. А также присутствуют золотистые штрихи. Очень яркий, насыщенный, ну радостный цвет. В открытом грунте
томат вытягивается до 1,20 м, 1,40 м. Но в теплице до 1,60 м. То есть его можно выращивать хоть где, хоть на улице, хоть в теплицах. Урожайность потрясающая. Очень крупные плоды на первых 3 кистях снизу. Они до 400 граммов. Ну а вверху вот такие некрупные, до 150. Все одномерные, мелких нет. Ну вот так меняется цвет по мере созревания. Мякоть вишневого цвета, плотная, маслянистая, очень сочная. При этом томаты не водянистые. Семена находятся в зеленом геле. Вкус очень запоминающийся, яркий, насыщенный, просто взрывной. Прекрасный баланс сладости, кислинки и терпких ноток. Очень богатое послевкусие и яркий томатный аромат. Обычно такие томаты вспоминаешь зимой. Томат Клелия отправляется в нашу коллекцию семян. На этом все. Обзор высокорослых томатов продолжу в следующих роликах. Вы были на канале Зеленый Огород. Пока-пока.